привет, с вами как всегда Владик Кейс, и сегодня я сниму вот эту вот игру. Здесь вышло обновление, зимнее. Сейчас посмотрим, насколько меня хватит. Итак, у меня уже есть там 7000 и еще сколько-то. Я в ней уже играю 2 дня. Ну я на нее играл раньше, но я ее не снимал, потому что тогда еще у меня не было канала, как бы. Обожаю это место. Здесь очень много монет можно подобрать. Магнитик. Так, 149, 151. Так, надо сделать непосредственно монеты. 168. Да, за что только, но не люблю, как оно долго. Я не сказала. Ну что, хорошо помогает, и с другой нет. Хватит. И сейчас давай 270 минут. Неплохо. Блин, 278 минут. Вот. Подивимося рекламу. Это не было. Это фри. Подожди секундочку. Это реклама, она все спасла. Зачем? Интересно, сколько я еще продержусь? Эта коробка может выпасть все, что угодно. Блин, ладно. Рекламы хватило, не надо. Итак, сколько у меня сейчас будет монет? Просто монеты нет. Это оранжевый. Красительный нет. 7900. Ладно, поделюсь рекламой на монеты. Сейчас, подождите это чуть-чуть. Я люблю эти рекламы вообще. Если всем нравится эта игра, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментариях, что вам нравится эта игра. Я всегда читаю комментарии. Хоть у меня их немного. Так. Все. Так, у меня 8420. Ладно, еще 2. Капец, это очень медленно. Почему они лагают? Итак. Если вы играли в эту игру, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Я хотел бы пройтись по фигне. Такая штучка, она одна монета ничего не даст. Ну, я понравилась, как бы, экстра. Люблю это место тоже. Я надеюсь, не выпадет монеты.
Так, так.